Дитяча-юнацький футбольний клуб Атлетик веде свою роботу по вихованню юних спортсменів, здебільшого у Суворовському районі Одеси, де розташовані шість майданчиків зі штучним покриттям. Втім, останнім часом відкрилися ще два сучасні тренувальні комплекси на адміральському проспекті та у парку перемоги. Саме на цих майданчиках, 15 серпня, стартував другий літній відкритий кубок Суворовського району, який проводить ДЮФК Атлетик. Сегодня стартует второй летний кубок Суворовского района по футболу среди детских команд 2015 года. В нем примут участие 35 детских команд в четырех возрастных категориях. Игры пройдут по разным, в разных форматах. В каждой своей возрастной категории будет свой формат. Команды уже поделены на где-то на две группы, где-то есть одна группа, сыграют по круговой системе, плюс будут стыки. Турнир пройдет за три недели, то есть каждую субботу и воскресенье, начиная вот с этой субботы э, в августе до, до конца августа будет проходить эти игры э, турнир, обещать быть очень интересным. Потому что я вот смотрю на ребята, они соскучились все за футболом, многие приехали от бабушек готовы э, сразу бросаться в бой играть, то есть это очень радует. Ну, этот турнир, как я понимаю, станет открытием нового сезона. Какие вы задачи ставите в этом турнире и чего вы от него ждете? Ой, ну, изначально в этом турнире были, была поставлена главная задача – это массовость. То есть создать э, турнир, в котором бы, э, можно было задействовать максимальное количество детей, которые живут в Суворовском районе, на поселке Котовского. Именно вот в таких вот э, турнирах регулярных, э, освещаемых, э, ведь турнир, это не просто турнир собрались, поиграли. Здесь еще ведется статистика очень детальная, плотная. И любой любитель статистики может зайти к нам на сайт, посмотреть профайлы игроков, посмотреть личную статистику каждого игрока, посмотреть, в каких турнирах он уже принимал участие. Многие игроки уже, уже имеют в своем активе по 5-6 по турниров. Это все можно увидеть у нас на сайте, и этот турнир освещается. И дети с удовольствием заходят, смотрят, интересуются. Вот, они знают все свои результаты, все свои голы. У нас идет учет бомбардиров автоматически на сайте в том числе. можно посмотреть фотографии, видео, сюжетов и так далее. То есть, вот. И главная задача турнира – это массовость. То есть, знаете, есть, был такой, скажем, лозунг «От массовости к мастерству». Вот, э если у нас будут дети массово заниматься спортом, у нас будет хороший спорт. Если у нас будут дети массово заниматься математикой, у нас будет математика на высоком уровне. Вот если у нас дети будут массово заниматься футболом, просто играть у него хотя бы хотя бы даже в раз в неделю, там, два раза в неделю, то в общем уровень футбола и в городе и в, в, в стране будет расти. То есть мы в это верим. А мы кроме этого занимаемся с детьми еще и в будние дни, то есть у нас регулярно идет тренировочный процесс и Дети могут вот в таких вот играх субботних показать, чему, чему они научились за тренировочный цикл недельный и предъявить это своим партнерам-соперникам на футбольном поле. Конечно, мы хотели бы поблагодарить мэра Одессы Геннадия Труханова за то, что он поддерживает наши начинания, наши инициативы и всячески способствует развитию массового спорта в Одессе. Также у нас появились партнеры – Вода торговая марка озерская которые предоставили нам питьевую воду для того, чтобы мы могли соблюсти водные режимы во время соревнований. Летом жарко, и люди готовы поддерживать детский спорт вот своей продукцией, которая действительно очень важна в смену летний период. Ну и Дюковские бани наши партнеры, которые Понимают, что восстановление – это часть тренировочного процесса и помогают нам в этом плане, тоже делают нам очень хорошие условия, благодаря которым мы восстанавливаем своих детей. Вот. Ну и хотелось бы, конечно, поблагодарить бы всех родителей детей, которые участвуют в турнире, всех, кто задействован в организации турнира, потому что это действительно очень важное и нужное дело. Ну, клуб хороший, организация хорошая. И вообще очень довольны, что в этом клубе мой сын занимается. И что сказать. Чего вы ждете от вашего сына вот, в свете занятий в этом клубе? Вы мечтаете, наверное, и он, чтобы стать футболистом? Ну да, чтобы стал футболистом. Чтоб... Это его мечта. Он давно хочет стать футболистом. Это его цель на данный момент. И пока он эту цель преодолевает. Змагання юних футболістів проходять у чотирьох вікових категоріях: до 13, до 11, до 9 та до 7 років. Ігри будуть проходити на шести майданчиках, у тому числі і у парку перемоги. Участь у турнірі беруть колективи з Суворовського, Малиновського та Приморського районів. Тому назви команд складаються з року народження гравців, скороченої позначки району та прізвища тренера. Так, наприклад, змагання на майданчику Марсельський, 15 серпня відкривали команди у віковій категорії Ю-11 – 0,5 МР «Балик» та 0,5 СР «Шишков». Господарі поля Суворовського району здобули перемогу з рахунком 4-1, а Олег Сірко відзначився дублем. Тобі сподобалася сьогоднішня гра? Так, да, сьогоднішня гра мене поразила. Я забив дубль. Игроки все старались, и соперники и, и наша команда, но мы выиграли. Это, наверное, у вас сейчас первый официальный турнир после лета, да? Как тяжело входить в игру? Э, ну, мне тяжеловато. Не знаю, как другим игрокам, но мне тяжело. Ну вообще тебе нравится, что провели такой, ну, начали проводить такой турнир. Да, мне нравится, и мне это подходит. 15 та 16 серпня відбулись матчі двох перших турів відкритого кубку Суворовського району. Відзначимо найбільш крупну перемогу – 31-0. З таким рахунком команда 0-9 СР «Козлов» виграла у своїх суперників з команди 10 СР «Пензін». Поки що складати турнірні таблиці зарано, адже головні події ще попереду зауважимо, що в усіх вікових категоріях, окрім наймолодшої, турніри проходять у двох попередніх підгрупах, після чого будуть проведені стикові та фінальні матчі для визначення переможців та призерів. У категорії Ю 7 зібралось усього чотири колективи, які зіграють у два повних кола. Матчі Кубку Суворовського району продовжаться у наступні вихідні. 20.